Офицерский романс. Желтый лист на погоне. Еле слышно эхо прошедшей войны. И чужие глаза. И родные ладони. Гарнизонные явь. Батальонные сны. С 18 лет под военные марши мы служили и жили, и верили в них. Офицерский романс, он для тех, кто постарше, он для тех, кто случайно остался в живых. Полковой барабан громыхает все глуше, все пронзительней пули над нами жужжат. Слух привык ко всему, не привыкли бы души, те, что Богу и Родине принадлежат. Офицерский роман, одинокие ноты. Виноват. Офицерский роман. Одинокие ноты перетянутых струн в ослабевшей стране. Замолчать бы навек. Но невидимый кто-то подпевает в полголоса там, на войне. И...